Добрый день, хочу снять видео по поводу, какими дровами можно топить, а какими нельзя. То есть это самый главный принцип топления печи. Печь вот камин, печь камин. Тут ремонтик небольшой горит. Горит печь, камин. Она называется Кронштадт. Лигов, фирма Лигов. Подового горения. Отличная печь, очень мне нравится. 14 киловатт мощности. Или 260 кубических метров. Отапливаемое помещение. Отапливает великолепно. Про нее уже говорим. Вот у меня есть пример. Это и у нас акация, как я понял. Вот дерево акации у нас. Да. Горит достаточно неплохо. Кстати, дрова должны желательно быть лиственных пород. Желательно, кроме тополя. Тополь горит быстро, и плотность ее маленькая, и калорийность у него небольшая. Поэтому, например, вот это как бы высушенный полено на год лежит, но вот эта часть ее лежала под навесом, а вот эта часть, видите, она черненькая. Вот, и это дождь ее лил. Вот на примере этого древесины могу сказать, то есть, что половина вот так вот можно отапливать, кидать ее в печку, а вот эта часть у нас из-за дождя отсырела. Вот дырки для... Меряем обычным вот этим китайским прибором. Здесь можно выставлять вот в режиме. D это у нас сосна, А это самая плотная древесина. Это у нас дуб. Но я всегда меряю по максимальной влажности, ставлю сосну D. Потому что если на сосне показывает максимальную влажность, то на дубе будет еще меньше влажности. Вот уже я так пробовал. То есть я ставлю максимальную возможную влажность дров. То есть максимально маленькую плотность. Максимальную маленькую плотность дров. Для того, чтобы найти в нее максимальную влажность. Начинаем мерить с одной стороны, вот с сухой стороны. Я прошу прощения. Вот, меряем, сюда втыкаем где-то 12, ну, 12% влажности. Дрова должны быть влажностью до 20%. То есть вот этим этим бревешком можно топить. А вот здесь она была, сейчас покажу, отсырела, видите? То есть она здесь отсырела, здесь уже влажность 33%. Вот таким деревом уже топить нежелательно, так как очень много будет энергии уходить на высушку этих дров. Во-первых, сырых вы никогда не разожгете, их только в раскаленную печь кидать. Во-вторых, будет, то есть, допустим, калорийность этого дерева будет, вот видите, 33%. Да, то есть 32%. Калорийность данного дерева, данного полена будет в 2 раза меньше, чем вот с этой стороны, сушеной части. Вот. Также вот у меня есть дуб лежал под дождем. Он камерной сушки, вот этот вот дубок. Но так как он лежал под дождем долгое время, он набрался влаги. Вот, видите, влажность всего 23%. Ну, это через недельку он, я думаю, наберет в сухом помещении. Вот 23 дуб. 23. И этим же тоже нежелательно дубком топить, чтобы влажность была не менее, то есть не более 20%. Так, вот поэтому могу сказать то, что топить, чем чревато топление сырыми дровами. Во-первых, если вы начинаете изначально разжигать сырыми дровами, вы никогда его не растопите. Вы будете часами мучиться. Поэтому как бы разжигать лучше сухими дровами. Во-вторых, сырые дрова не дадут такого жара.
как сухие. То есть их надо сжечь в 2, а то и в 3 раза больше. Смысла от них нет. В-третьих, вы убиваете свою печь. И дымоход. С сырых дров происходит выделение пара. И вот эта сажа, которая выделяется при сжигании любых дров, дубовых, недубовых, происходит просто-напросто переувлажнение дымохода, и там и так в нем конденсат образуется, даже если он сэндвич, как вот у меня сэндвич, все равно при разжигании, вот видите сэндвич дымоход, при разжигании, когда камином долго не пользовался, то есть происходит у нас капли капают вот с конденсатосборника, поэтому это даже при сухих дровах происходит, так как происходит перепад температур. Дымоход холодный, вы сразу начинаете протапливать, внутри дымохода образуется конденсат. А если у вас это сухими дровами, а если у вас дрова еще и сырые, то у вас просто будет сажи, нагар очень большой сажи, вы просто выбросите, у вас будет дымоход свой, быстрее он просто закупорится. И если у вас печка шамотного кирпича, вот как у меня здесь внутри футированный шамотом, вон кирпич шамотный НШ, то здесь у нас что происходит? Здесь у нас происходит просто-напросто, вы быстрее уничтожите эту футировку шамотную и выкинете этот кирпич. Он просто у вас быстрее разрушится, и у вас будет изо всех щелей подтекать вот подтеки. Здесь может видно, но так вот герметика нет. Здесь вот у меня вот подтеки, вот здесь вот темно, не видно. То есть даже если вот на герметик не посажен дымоход, как у меня вот здесь просто он воткнут, то здесь происходит когда я только начинаю разжигать, и в доме холодно, там все холодно, начинает образовываться конденсат. Из-за того, что металл холодный, здесь начинает гореть. В любом случае, у вас даже сэндвич дымоход, вот он, я удержу, кстати, рукой-то без проблем. Здесь вообще тоже без проблем. То есть градусов 40-50. Хотя сама печка, но это в следующем видео я расскажу про эту печь. А в данный момент о сухости дров. Топите желательно лиственными породами, так как у них не содержит ни смол. Любыми, кроме тополя, советую. Но если есть тополь, можно и тополем, просто тополь. Вот вам нужно, допустим, вот береза, допустим, к примеру, или дубу вам нужно будет сжечь 1 куб дров, а тополь 2 куба. Вот и все. Приблизительно вот. Но все зависит от степени высушенности дров. Если они очень сухие, в принципе, и ваш тополь будет гореть не хуже. Вы можете просто привезти березу сырую или высушенный дуб, или высушенный тополь. В теплотворности они будут одинаковы. Просто тополь у вас не будет приносить вред печке, просто вы его сожгете в 2 раза больше. А сырой дуб или сырая береза принесет вам по теплотворности приблизительно то же самое, потому что она сырая. Но вы при этом еще будете убивать свою печь, свой дымоход. Вот и все. Поэтому сосновыми бревнами, вот сосна, даже если она очень и очень сухая, но я все равно в ней, если можно из какой-нибудь доеной сосны, я ничего не говорю, когда из нее все соки высушены, из нее все удалено, может быть, да, сосна тоже неплохо горит, но она стреляет. Как вы знаете, если у вас открытого типа топка, то это все может вылететь и поджечь вам пол. Плюс сосна очень, по теплотворности она такая же, как и дуб, ничем не хуже, но в ней содержатся смолы, которые накапливаются на дымоходе и внутри топки, и вы потом просто это все гадость ничем потом, возможно, не очистите, просто-напросто забьете все. Ну, есть еще осиновые дрова, ольховые, которым можно чистить дымоход, у них высокое пламя. Как топливо они уступают березовым, дубовым дровам, но если вы откроете все шибера и протопите ими, то у них достаточно высокое пламя, и они прожгут вам дымоход,
и сажа просто осыпется. Возможно, такое, то есть периодически нужно осиновыми или ольховыми, сухими осиновыми или сухими ольховыми дровами топить ваш дымоход. Ну, до скорой встречи, буду дальше снимать. Еще вот про Везувий, то есть про не Везувий, кто-то извиняет, Лигов, Кронштадт. Вот она, печка регулируемой мощности 14 киловатт, 260 кубических метров. У меня дом 240 где-то кубов. Отлично отапливает. Про нее отдельное видео сниму.